Мальчик и северный ветер. Норвежская сказка Асбjørnsона и Му. Жила-была старая женщина, и был у нее сын. Женщина была совсем слабая и больная, поэтому сыну приходилось много помогать матери и ходить каждое утро в амбар за мукой. Вот однажды пошел он за мукой и только вышел из амбара, как откуда ни возьмись, налетел северный ветер, отнял у него муку и умчался с нею прочь. В недоумении парень вернулся в амбар, чтобы во второй раз набрать муки. Но как только он вышел оттуда, снова налетел северный ветер и отнял муку. В третий раз было все точно так же. Рассердился мальчик на северный ветер, решил разыскать его и потребовать обратно свою муку. И вот отправился он в путь. Дорога была долгая, он шел 2 дня, пока не пришел наконец туда, где жил северный ветер. «Здравствуй», — говорит мальчик. «Здравствуй», — говорит северный ветер. «Ну что же ты пришел?» «Я хочу муку у тебя обратно попросить, которую ты у меня возле амбара забрал», — говорит мальчик. «Видишь ли, семья у нас бедная, а если ты и последнее у нас отнимешь, то нам ничего другого не останется, как умереть с голоду». А северный ветер и отвечает: «Нет у меня никакой муки. Но раз уж ты пришел, дам я тебе скатерть, да не простую, а такую, что стоит тебе только сказать: скатерть, расстелись и угости самой вкусной едой, и будет у тебя все, что твоей душе угодно». Ну что ж, обрадовался мальчик, взял подарок и пошел домой. А дорога домой была долгая, за день никак не дойти, поэтому зашел он переночевать на постоялый двор. Мальчик хотел опробовать волшебную скатерть, и поэтому, когда гости стали сходиться на ужин, он достал ее из сумки и сказал: «Скатерть, расстелись и угости самой вкусной едой». Не успел он это сказать, как скатерть все исполнила. Люди были в восторге, так как никто раньше не видел такого чуда. Все стали угощаться да нахваливать скатерть. Но был один человек, которому скатерть понравилась больше всего. Это была хозяйка постоялого двора. «Была бы у меня такая скатерть, — подумала она, — мне бы никогда не пришлось ни жарить, ни варить, ни на стол накрывать, ни со стола убирать». И вот настала ночь, все заснули, а хозяйка в это время пробралась в комнату мальчика и заменила скатерть. Себе она взяла скатерть, которую мальчику северный ветер дал, а вместо нее положила другую, точь-в-точь такую же с виду, да только скатерть эта никого даже крошкой хлеба угостить не могла, так как была она не волшебная, а самая обыкновенная. Проснулся парень с утра пораньше, взял скатерть и отправился в путь-дорогу. Когда он пришел домой, был уже вечер, но ему очень хотелось рассказать матери про прекрасный подарок. «Был я у северного ветра. Честно он со мной рассчитался. Дал мне волшебную скатерть. Нужно лишь сказать: скатерть, расстелись и угости самой вкусной едой. И будет у нас все, что пожелаем». «Вот чудеса!» — сказала мать. «Пока своими глазами не увижу, не поверю». Мальчик достал из сумки скатерть, положил ее на стол и говорит: «Скатерть, расстелись и угости самой вкусной едой».
А скатерть как лежала, так и осталась лежать, ничем и не угощает. «Странно», — говорит мальчик. «Что ж, делать нечего, придется опять к северному ветру идти». И отправился в путь. Шел он долго, пока не вернулся туда, где жил северный ветер. «Здравствуй», — говорит. «Здравствуй», — отвечает северный ветер. «Отдавай мне муку, которую ты у меня отнял, а скатерть твоя совсем никуда не годится». «Нет у меня твоей муки», — отвечает северный ветер. «На вот, возьми лучше козла, он будет давать тебе золотые монеты, как только ты скажешь ему. Козел, дай золотых монет». Что ж, конечно, парень не прочь был получить такого козла. Он забрал подарок и отправился домой. Но так как дорога была долгая, он снова остановился на постоялом дворе. А прежде чем попросить еды и питья, он хотел испытать своего козла, чтобы узнать, правду ли сказал северный ветер. Оказалось, что все чистая правда. После слов «Козел, дай золотых монет!» животное тут же принялось бить копытцем о землю, и из-под ног посыпались золотые монеты. Как увидел это хозяин постоялого двора, решил он, что козлу этому цены нет. И как только мальчик заснул, хозяин взял козла себе, а вместо него подсунул другого, самого обыкновенного. Наутро парень проснулся, взял козла за веревочку и отправился домой. Когда мальчик добрался домой, был уже вечер. Подошел он к своей матери и говорит: «Северный ветер все-таки справедливый. В этот раз он мне дал козла. Да такого, что скажи ему только: козел, дай золотых монет, и он начнет осыпать тебя золотыми монетами». «Вот же чудеса!» — сказала мать. «Ни за что не поверю, пока своими глазами не увижу». «Козел, дай золотых монет!» — скомандовал мальчик. Но козел сделал кое-что совсем другое. Не зная, как поступить иначе, мальчик и в третий раз отправился к северному ветру. Как только добрался, он рассказал ему, что козел никуда не годится, и попросил вернуть свою муку. «Что ж, больше я ничего не могу тебе дать, кроме этой старой палки», — сказал ветер. «Может, она тебе пригодится. Скажи ей: бей, моя палочка». И она начнет бить и будет драться до тех пор, пока ты не скажешь ей: «Стой, моя палочка!» Парень взял волшебную палочку, чтобы не идти домой с пустыми руками, и ушел. По пути домой мальчик снова остановился на постоялом дворе. Когда он вошел, то сразу же заметил точно такого же козла, как ему дарил северный ветер, и точно такую же скатерть, накрытую на столе. Тут-то парень и смекнул, что, может быть, северный ветер и вовсе не обманывал его. А чтобы понять наверняка, он первым делом улегся на скамью и давай храпеть, будто спит крепким сном. Подумал хозяин, что и палка, видно, на что-нибудь сгодится. Нашел он точно такую же палку и положил рядом с парнем. А как только потянулся, чтобы взять волшебную палку себе, мальчик внезапно открыл глаза, да как закричит: «Бей, моя палочка!» Палка стала бить, колотить хозяина, а хозяин давай прыгать через столы до скамейки и кричит, надрывается: «Пожалуйста, прикажи палке перестать, не то она мне прибьет до смерти! Обещаю, обещаю, отдам я тебе и козла, и скатерть!»
Как только парень решил, что хозяин получил по заслугам, он скомандовал: «Стой, моя палочка!» Когда палочка остановилась, он поднял ее, скатерть положил в сумку, а козла повел на веревочке. И отправился парень к себе домой, показывать матери все волшебные подарки. И все-таки северный ветер честно рассчитался за муку. Конец.